СБУ взялась за митрополита Павла, скандального московского папа и бывшего наместника Киева Печерской лавры. Дома у митрополита провели обыск, а ему самому вручили подозрения в оправдании агрессии России. Павел даже побывал в суде. Чем же все закончилось? Последние подробности прямо сейчас. В 7:30 утра в Лавре детективы СБУ вручили подозрения Павлу и вызвали его на допрос. Церковник встретил гостей при параде. На его руке заметили часы за 40 тысяч евро, а под рясой шарф за 400 евро от французского бренда Louis Vuitton. Все это хорошо видно на видео от СБУ. Кроме того, митрополит засветил iPhone последней модели. Это все, впрочем, не удивительно. Павел настолько известен своей любовью к показной роскоши, что за ним давно закрепилось прозвище. Паша Мерседес. Параллельно детективы провели обыск дома у митрополита. Вот эти хоромы снаружи, а вот изнутри. На фото сделанных СБУ также заметно подчеркнутая роскошь, а еще российский двухглавый орел. Кажут, что я президента. Николи в жизни не было и не будет. Конечно, ни о каких проклятиях речи в документах не идет. В СБУ объяснили, что Павла обвиняют в оправдании и отрицании военной агрессии России против Украины, а также в разжигании религиозной вражды. Также СБУ опубликовали отрывки телефонных разговоров Павла. На записях он называет украинскую тароборону ублюдками и заявляет, будто бы в Херсоне рады российской оккупации. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость Велію, там вже пропорай російське скрізі і все-все-все, а сюди і люди, люди довольні. Также церковник побывал сегодня в Шевченковском райсуде Киева, где ему избрали меру пресечения. Церковника отправили на два месяца под круглосуточный домашний арест и обязали носить электронный браслет. Однако суд разрешил Павлу посещать богослужение в Лавре и отклонил просьбу прокуроров запретить ему записывать публичные видео. Я знаю, что я не ученый для того, чтобы там сегодня, мы чем и сегодня был на стороне агрессии, не буду. Да я впрочу, Все это происходит на фоне попыток украинской власти выселить УПЦ из Лавры, которая по закону заповедники и собственность государства. У УПЦ был бессрочный договор аренды, но власти разорвали его, сославшись на невыполнение условий. Церковники должны были покинуть Лавру до 30 марта, но не сделали этого. Более того, нагнали массовку из своей престарелой Паствы и не пустили Государственную комиссию по приему передачи имущества. Я взорву эту палку и побью всем ваших Раньше УПЦ называлась Московского Патриархата. Теперь она активно открещивается от России. Но украинские власти считают, что связь все равно есть. Силу к церковникам обещают не применять, ведь этого только и ждут в Кремле, заявили в Киеве. Никто их за ноги, за руки, за бороды таскать не будет, не наша тактика. Новую серию противостояния ждем в понедельник. Государственная комиссия снова собирается в Лавру. Подпишись на канал, оставь свой комментарий под видео и отреагируй лайком. Мы ценим обратную связь.